Ну вот, ну так что. Поехали. Так вот, смотрите, сегодня я хотел рассказать про пантомиму. Сегодня у Овсянникова, у моего друга. Овсянников мой друг, он знает об этом. Да, Серега? Да. Вот, здесь вот Вероника, она моя жена, и она знает об этом, что она моя жена уже лет 20 знает. Но дело не в этом, смотри. Что такое пантомима? Вот, что такое? Вот ты, мышь серая, спроси меня, вот что такое пантомима? Что такое? Дядя Саша, а что такое пантомима? Ну вот, я тебе серая мышь, сейчас объясню, что такое пантомима. Смотри, пантомима это когда маленький ребенок, годовалый, пытается встать на ноги, и вот он пошел, вот держится, падает, пошел, вот пантомима. Или когда мужик нажрался, да, он лежит на земле. Чего? Ну ты как, с нами? Подожди, не мешай. А вы что, уже палится? Ну потихонечку, да, уже так снимаем. Сейчас иду, подожди, Сейчас подойдем. самое главное. Давай, приходи. Смотри, мужик нажрался, лежит на земле лежит, и пытается встать. Вот пантомима. Вот это пантомима. Маленький ребенок учится ходить, мужик пьяный. Вот это настоящая пантомима. Потом пантомимой обладают в жизни кругом нас. Человек это просто пантомима. Это живая пантомима. Смотри. Вот, допустим, футболисты очень сильно обладают пантомимой. Допустим, вот смотри, угловой, 20 человек у ворот, мяч случайно попадает какому-то нападающему на ногу, и он бьет выше ворот. И он делает такую пантомиму. Если он еще знаком Если он еще верующий, то он... Да, с трагедией Софокла, с трагедией знаком. Вот. Да, да. Он делает вот такую пантомиму страшную. Еще другой футболист бьет с середины поля, ворота там, он бьет туда. И он делает такую пантомиму, смотри. Он с этого места как будто бы все время забивал голы, Ну да, а сегодня обосрался. сегодня, И весь стадион тоже. да. Сегодня вот он сидит. Они ж видели, как он 100 раз забивал, а сегодня... Все время, блин, забивал, а сегодня... И мне Подражанский, мой друг, тоже Подражанский, знает об этом. Он рассказал мне пантомимический анекдот. Приходит мужик на собачьи бега. К нему приходит пес и говорит, ставь на меня. Вот такой пес говорит, ставь на меня. Тот поставил, деньги все, старт. И этот пес бежит последний. Он ему говорит, ну что ж ты? А пес ему говорит, следующий круг. Он еще дальше отстал. Ну где же все деньги на тебя поставил? Что ж ты, псина вонючая? В общем, пришел последний. И мужик говорит, где мои деньги? Я все деньги на тебя поставил, придурок. Лапками разводят. Где мои деньги? Понимаешь, тоже как футболист начинает вот так делать. Реклама! Марокканские мандарины – мечта любого жонглера. Ай, да, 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 да. Выключай.